Меня провожают дожди. Как думаешь, мне до смеха ли? Решила не ждать, не жди. Ну вот, наконец, поехали. Очнулся купейный вагон, звякнул стакан в подстаканнике. Мелькнули вокзал и перрон, и город, вдруг ставший маленьким. Окутал кварталы сплин, потерянный в лужах ключики. Как странно, в купе я один, ни одного попутчика. Разлились из края в край полоски с дорожными знаками, дымит в подстаканнике чай и ложкой тихонечко звякает. Кленовая сыплет медь, лепечет дожди тарабарщину. Прикольно в купе помереть в пути где-нибудь на Рязанщине. Под рельсовый стук колес в спокойной нирване шпаловой. Ну пусть не Рязань, пусть Плес или безликая Чкалова. И может быть в тех камышах, в окрестностях старого города, гуляла бы моя душа, не чувствуя боли и холода. Скользили бы вниз по тропе, без траура и эпитафии, не думала бы о тебе, зачем-то храня фотографии. Стучатся в стекло дожди, приемник шипит помехами, решила не ждать, не жди. Ну вот, наконец, поехали.